сначала, да? Так, Honda Odyssey 96-го года. Не работает стартер от замка зажигания. Ищем провод стартерный, куда идет. Да, потому что с контактной группы проверили, с замка выходит плюс, а до стартера не доходит. Но с отвертки замыкаешь контакт, машина заводится, стартер крутит. Проблема не в стартере, получается проблема в проводе. Вот сейчас. Здесь его нет. Как только нету? Так. Пока что его там нигде нету. Так. Пока все пошел. Ага. У него можно под крылом. Под крылом запросто. Здесь нет под крылом. Здесь коса маленькая идет. А где общая коса? Вон она же общая коса. Здесь его уже нет, смотри. А его здесь нету уже. Получается, где-то оборвался. Какой толстый провод. Ну да, он как бы не тонкий там. Где-то в руле каком-то стоит. А здесь что-то брынчит, но... Вот, нашел фишку двухконтактную. Ага. Ну-ка, посмотрим. Ну-ка, дай-ка поближе я сниму тут что там. Фишку двухконтактную нашел. Вот, ну-ка, сейчас ее рассоединим. Она идет. Она, скорее всего, уходит напрямую на стартер. Возможно, так. Возможно, еще как-то. Так, и проводка пошла, все. Все куда уходит она. Так, реле блокировки у нас вот здесь стояло, а реле стартера стоит вот здесь рядом с главным реле. Получается, четырехконтактная релюшка с селектора, один проводок приходит, блокирует, чтобы в R и в D не завелась. И рядом главное реле, кстати. Так, друзья, здесь поиски продлились. Нашли реле блокировки сгнившие. Сейчас восстанавливаем, и все здесь заработает у нас.